الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के Бисмиллахир-рахманир-рахим. हवाले से कुछ जिक्र करूंगा Хазур говорит, сегодня я немного расскажу о знамениях Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Расскажу о том, что он сам написал об этом. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал в этой связи, что основная цель этих знамений, которые уже явлены, происходят сейчас и будут происходить в будущем, заключается в том, чтобы в наше время Всевышний Бог посредством обетованного Мессии мир ему раскрыл миру истинность ислама и показал ему высочайший статус Хазрата Святого Пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И эти знамения заставляют умолкнуть выдвигающих обвинения против ислама не мусульман, а с другой стороны, эти знамения являются подтверждением истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему для мусульман, которая заключается в том, что он и есть тот борец Аллаха, которого Всевышний Аллах воздвиг для возрождения ислама. Сейчас я представлю одну цитату из книги Барахини Ахмадия, из которой станет понятен дух всего этого. Все это было сделано для того, чтобы для тех людей, которые на самом деле являются ищущими и желающими прямого пути, совершенным образом раскрылось то, что все благословения и свет содержатся в исламе и ограничивается исламом. И для того, чтобы убедительный довод Всевышнего был доведен до того, кто в наше время является неверующим, и чтобы каждому справедливому человеку стала известна сатаническая природа тех людей, которые являются друзьями мрака и врагами света, и отрицают высокий статус Хазрата Печати Пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, используют дурные слова в отношении статуса Его Величества, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, несправедливо и лживо обвиняет наилучшего из людей, и по причине крайней степени глупости и крайней степени неверия им неизвестно то, что только этот совершенный человек пришел в этот мир, распространяя и всегда будет распространять в этом мире лучи своего света, и для того, чтобы благодаря его истинным писаниям сами противники ислама признали величие ислама. И чтобы для того человека, который действительно имеет истинное желание, открылся путь доказательства истинности. И чтобы для того, кто считает себя очень умным, стало ясно, что он не так умен. Еще одна причина записей видений и откровений, Хазур говорит, то есть тех видений и откровений, которые были явлены Хазрату Обетованному Мессии мир ему, она заключается в том, чтобы сила веры верующих увеличилась, и чтобы их сердца обрели стойкость и успокоение,
и они совершенно убежденно поняли эту абсолютную истину, что прямой путь содержится только в религии ислам, и что теперь под ним есть только один пророк и одна книга. И этот пророк — Хазрат Мухаммад Избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который выше и лучше всех пророков и самый совершенный из всех пророков, принесший завершающий закон Божий, и он является печатью всех пророков и наилучшим из людей. И в результате следования за ним человек встречается с Богом, и для него снимаются покровы тьмы, и уже в этом мире появляются признаки истинного спасения. И Священный Коран содержит в себе истинные и совершенные наставления и действия, благодаря которым приобретаются Божьи знания и глубокое понимание сути вещей, и сердце очищается от человеческой грязи, и человек достигает статуса совершенной убежденности, получив спасение в виде покрова от невежества, пренебрежения и сомнения. И еще одна причина записи этих видений и откровений и подтверждения их истинности последователями других религий заключается в том, чтобы в руках мусульман навсегда остался этот сильный довод, и чтобы все те низкие и не боящиеся Бога люди с черными сердцами, привыкшие высокомерно противодействовать мусульманам, потерпели поражение, и это стало очевидно для людей. И чтобы ищущие истину и будущие поколения были защищены от яда того ветра заблуждений и сбивания с пути, который дует в наше время, потому что в этих откровениях есть много таких вещей, исполнение которых отложено на будущие времена. Так что, когда пройдет настоящий период времени, тогда новый мир явит себя, снимая с себя покровы, и люди своими глазами увидят истинность тех вещей, которые написаны в этой книге, и это будет очень полезно для укрепления их веры. Эта цитата была взята из первой книги Барахини Ахмадия, состоящей из 4 частей. Предсказания и откровения, записанные в этой книге, относятся не только к тому времени, но и имеют отношение и к последующим поколениям также, если они это не забыли. И очень многие из предсказаний Хазрата Обетованного Мессии мир ему исполнятся в будущие времена. И все это он сделал для подтверждения истинности ислама и чтобы показать миру высочайший статус святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Удивительно то, что люди не понимают дух этого и обвиняют его в том, почему ему были явлены непонятные им откровения, ниспосланные ему на 3 языках — на урду, английском и арабском. Никто не может ограничить Бога. Он будет делать так, как ему угодно. Он может ниспослать откровения одновременно на 2, 3 или 4 языках. Как бы то ни было, свидетелями исполнения откровений, ниспосланных ему, были последователи и других религий, и им была явлена истина святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Для людей, обладающих духовным зрением, книга Барахини Ахмадия и сегодня является знамением, и содержащиеся в ней различные темы и знамения становятся способом увеличения веры. И, как сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, истинность этих вещей также увидят и будущие поколения. Безусловно, вера укрепляется, увидев, как эта книга и другие книги становятся средством наставления для людей. Более того, это является знамением. Но тем людям, сердца которых слепы, непонятны его знания, глубокое понимание сути вещей и его знамения. О тех предсказаниях, которые он сделал, получив знания от Всевышнего Бога, он говорит в книге «Ковчег Ноя». «Те вещи из сокровенного, которые сообщил мне Бог, затем исполнились в свое время в количестве не менее 10 тысяч, но из них только 150 приведены вместе с доказательствами и свидетельствами в книге Нузуле Масих, Нисхождение Мессии, который находится в процессе издания. И нет ни одного из моих предсказаний, которые не исполнились бы,
или не исполнилась бы одна часть из его двух частей. Если кто-то искал такое предсказание, произнесенное мной, относительно которого он мог бы сказать, что оно не исполнилось, то он не сможет найти такого предсказания, относительно которого он может сказать, что оно не исполнилось, кроме как по причине отсутствия стыда или незнания. И я выдвигаю притязание на то, что тысячи моих явных предсказаний исполнились очень ясно, и есть тысячи свидетелей этого. И примера подобного исполнения предсказаний невозможно найти ни у кого и нигде, кроме как у святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если бы мои противники приняли решение проверить мою истинность, то их глаза давно бы открылись, и я был готов дать им большое вознаграждение, если бы они могли представить пример исполнения предсказаний кого-то другого во всем мире. А на сделанные просто по дерзости и глупости заявления, что не исполнилось такое-то предсказание, мы ничего не можем сказать, кроме того, что это есть слова, связанные со злобой и подозрительностью. Если бы они дискутировали с той целью, чтобы узнать истину в присутствии толпы людей, то им пришлось бы взять свои слова назад, или их назвали бы бессовестными людьми. Исполнение тысячи предсказаний и наличие тысячи свидетелей их исполнения не является чем-то незначительным. Это словно показать всеславного и всемогущего Бога. Но разве в какое-то время, кроме времени святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, кто-то видел, что были сделаны тысячи предсказаний, и они исполнились настолько ясно, словно ясный день, и тысячи людей засвидетельствовали исполнение их. Я твердо и убежденно знаю, что в это время Всевышний Бог, будучи приблизившимся, проявляет себя и открывает сотни вещей из сокровенного своему слуге. И очень мало примеров этого можно найти в прежних временах. Теперь я в качестве примера расскажу о 3-4 предсказаниях, о которых Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что он записал их в своей книге «Нисхождение Мессии». Он сказал: «Я Ахмаду фаза тиррахмату аля шафатейка». Посмотрите на страницу 517 книги Барахини Ахмадия. Перевод: «О Ахмад, твоими губами будут произнесены слова милосердия, и тебе будут дарованы красноречие и ясность в речи, сущность вещей и глубокое понимание сути вещей. Так что очевидно, что мои слова явили такое чудо, которому никто не смог противостоять. После этого откровения были изданы более 20 книг и брошюр на красноречивом и ясном арабском языке, и никто в этом не мог состязаться со мной. Бог лишил их языка и сердца и отдал их мне». Затем, говоря об одном предсказании, он изрекает: «Вакалу анна лака газа ин газа илля сухрун юсару, ланну мина лака хатта нараллаха джагартан, ла юсаддику сафиха илля сайфатул халаки, удувулли ва удувулка, куль ата амруллахи, фала тасаджиллиху». Посмотрите на страницы 518 и 519 книги Барахини Ахмадия. Перевод: «И они говорят: откуда у тебя этот статус? Это всего лишь чародейство. Мы не поверим тебе, пока воочию не увидим Аллаха. Эти люди не поверят тебе, кроме как в случае знамения смерти. Скажи им, что скоро придет чума, так что не просите меня ускорить ее приход». Это предсказание было сделано за 20 лет до наступления чумы, то есть это предсказание было сделано за 20 лет до прихода эпидемии чумы, которая продолжалась много лет и от которой умерли сотни тысяч людей. Затем он рассказывает еще об одном предсказании: «Асхабу суффати вама адрака ма асхабу суффати, тара айюнухум тафизу минаддам'i юсалуна алейка раббана иннана самияна мунаддиян юнадилил имани вадаен иляллахи васираджим мунира имлю».
посмотрите на страницу 242 книги Барахини Ахмадия, страницу 242. Перевод. Что тебе даст знать, кто такие асхабу суфа, сподвижники, постоянно пребывающие рядом с домом святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям? Ты увидишь, что из их глаз текут слезы. Они будут призывать на тебя благословение, говоря: «Мы слышали призыв одного призывающего, который говорил: исправьте свою веру и сделайте ее сильной. И он призывал нас к Богу, отдалил от нас многобожие, и он был светильником, распространяющим свет на земле». Запишите это. Это предсказание было опубликовано в книге Барахини Ахмадия в то время, когда еще не было ни суфа, места пребывания сподвижников, и ни асхабу суфа, ни самих сподвижников. Хазур говорит, эта книга Барахини Ахмадия, в которой записаны эти откровения, была написана в 1882 году. Затем для тех людей, которые переселились в Кадиян, были сооружены навесы и построены гостевые дома. Посмотрите, насколько великолепно это предсказание. Оно было исполнено в то время, когда никто еще не мог подумать, что в Кадияне будут собираться такие искренние люди, для которых будут сооружены навесы. И затем он изрекает: «Юридуна ану ятфу нураллахи баафвахихим валлаху мутиму нурихи валау каригаль кафирун». Посмотрите книгу Барахини Ахмадия, страницу 240. Перевод. Противники будут желать затушить свет Бога своим дыханием. То есть они будут использовать многие ухищрения, но Бог доведет свой свет до совершенства, даже если это ненавистно неверующим. Это предсказание было сделано в то время, когда со стороны противников этого движения не было никакого проявления ярости и возбуждения ненависти. И затем, через 10 лет после этого предсказания, противники проявили такую ярость, которая достигла своего предела, то есть они подписали заявления, обвиняющие во лжи, и были написаны фетвы об убийстве, и были опубликованы сотни книг и брошюр, и почти все богословы стали противниками и не отказались от самых низких планов с целью моего убийства, но результат всего этого оказался противоположным, и это движение развивалось необыкновенным образом. Затем он изрекает: «Иллам ясим каннасу фа ясимукаллаху мин индихи ясимухукаллаху мин индихи ва иллам ясим каннасу». Посмотрите страницу 510 книги Барахини Ахмадия. Перевод. «Хотя люди не будут защищать тебя, а будут стараться уничтожить тебя, но Бог создаст средства от себя для твоей защиты. Бог обязательно защитит тебя, даже если люди не хотят защитить тебя». Посмотрите, какой силой и каким достоинством обладает это предсказание, и на то, что дано повторное обещание о защите, и дано четкое и ясное обещание о том, что люди будут стараться убить и уничтожить тебя, и они будут составлять различные планы, но Бог будет с тобой, и Он разрушит их планы и защитит тебя. Теперь подумайте, был ли такой план, который не был бы составлен? Напротив, были придуманы всевозможные измышления и хитрости для того, чтобы убить меня. Были судебные разбирательства в связи с выдвинутыми ложными обвинениями в убийстве. Были предприняты различные хитрости, чтобы опозорить меня, и были составлены планы, чтобы обвинить меня в неуплате налогов. И были написаны фетвы, обвиняющие в неверии и разрешающие убийства, но Бог сделал их всех неуспешными. Бойтесь Бога и говорите правду. Не является ли это знамением невидимого и проявлением Божьей помощи? И если вы говорите, что обещание о защите требовало, чтобы эти люди не причинили никакого рода обиды, но они обидели, воздвигнув ложное обвинение, из-за которых пришлось идти в суд, и они очень сильно ругали матерными словами и причинили немалый ущерб вследствие расходов на судебные разбирательства, то ответ на это заключается в том, что спасение означает, что будет защита от больших обид, которые были главной целью врагов. Посмотрите, святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже было дано обещание о защите, в то время как в битве Ухуд он получил очень сильные ранения. И также Всевышний Аллах сказал Хазрату Исе, мир ему:
«Искафафту бани Исраиля анка», то есть «вспомни то время, когда я удержал сынов Израиля от тебя, когда они намеревались убить тебя, но повествованиями, переданными из уст в уста, подтверждено, что Хазрат Мессия был арестован и распят на кресте, но Бог, в конце концов, спас его жизнь». Так что слова «искафафту» дают то же самое значение, что и слова «Валлаху ясимука минаннаси», и Аллах защитит тебя от людей. Это 3-4 примера откровений, полученных обетованным Мессией мир ему, о которых я хотел рассказать, говорит Хазур. Его книги также являются знамениями, и в этой связи он изрекает: «Особенно во время написания книг я вижу проявление чудес Всевышнего Бога в отношении меня, потому что когда я пишу какой-то текст на арабском или урду, я чувствую, что кто-то учит меня изнутри. И мое писание, будь ли оно на арабском, или на урду, или на фарси, оно всегда разделено на 2 части. В первой части ко мне очень легко приходит цепочка слов и их значения, и я их записываю. И хотя в процессе этой записи мне не приходится испытывать никаких затруднений, потому что в этом нет ничего превосходящего способности моего ума. Это означает, что слова и значения бывают такими даже тогда, когда Всевышний Бог не проявил особой помощи, но по Его милости, благодаря благословению Его малой помощи, потребность которой является особой чертой человеческой природы. Вторая часть моих писаний появляется сверхъестественным образом, и это заключается в том, что когда, например, я пишу какой-то арабский текст, и при его написании иногда я нуждаюсь в таких словах, которые мне неизвестны, тогда мне указывает путь внушение Бога. И это слово внушает в мое сердце Святой Дух в виде прочитанных мне откровений, и язык начинает произносить их, и в это время я не ощущаю себя. Например, во время написания арабского текста у меня возникла потребность в одном слове, означающем иметь много детей и быть при этом бедным, а я не знал его, тогда как продолжение нуждалось в нем. И в мое сердце, сразу в виде откровения, было внушено слово «зафав», которое означает иметь много детей и быть при этом бедным, нуждающимся. Или, например, в процессе написания текста я нуждался в таком слове, которое означало бы «молчать из-за печали и огорчения». А я не знал этого слова, и в мое сердце сразу было внушено слово «вуджум», означающее «скорбное молчание». И то же самое происходит в отношении целых предложений. Во время писания арабских текстов не спосылаются уже составленные целые предложения в виде слышимых откровений, проникающих в сердце, или какой-то ангел показывает целые предложения, написанные на бумаге, а иногда некоторые предложения бывают в виде аятов Корана или похожим на них с небольшими изменениями, а иногда по прошествии некоторого времени после получения откровения становится известно, что то арабское предложение, которое было внушено Всевышним Богом в услышанном откровении, находится в такой-то книге. Поскольку Бог является властелином каждой вещи, то Он имеет полное право ниспослать в мое сердце какое-то прекрасное предложение из какого-то сборника стихов. То, что рассказано, относится к арабскому языку, но более удивительным является то, что иногда откровение мне ниспосылается на тех языках, которыми я совсем не владею, например, английском, санскрите и хибру, как, например, некоторые откровения, записанные в книге Барахини Ахмадия. И я клянусь тем Богом, которому принадлежит моя душа, что это является обычаем Аллаха в отношении меня, и это является одним из видов дарованных мне знамений, в которых мне открываются сокровенные вещи. И моего Бога нисколько не беспокоит, что какие-то слова, которые внушаются мне как откровение, уже написаны на арабском языке, английском или санскрите, потому что для меня это является абсолютно сокровенным. Подобно тому, как в Священном Коране Всевышний Аллах, рассказав многие повествования из Торы, внес их в сокровенное знание, потому что эти рассказы для святого пророка
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, являлись сокровенным знанием, хотя для иудеев это не являлось сокровенным. И это является секретом того, что я призываю целый мир к состязанию в написании толкования Священного Корана и явить чудо написания его на ясном арабском языке. В ином случае, чем является человек и что представляет собой сущность сына Адама, чтобы он мог призывать целый мир состязаться с ним. Теперь, говорит Хазур, я расскажу некоторые примеры того, какое влияние оказали его книги, написанные на арабском языке на арабов. В наше время тоже есть примеры этого, и о некоторых из них я хочу рассказать. Примеров этого много, но я выбрал только некоторые из них. Во времена обетованного Мессии мир ему никто не вышел на состязание с обетованным Мессией мир ему, и я хочу рассказать о том, какие существуют мнения у арабов в наше время. Одна женщина из Палестины пишет: «В соответствии с общепринятым учением я очень сильно верила, что Иисус мир ему находится на небесах, и в последние времена Он спустится с неба и освободит умму от рабства других народов силой меча. И также силой меча Он будет принуждать людей входить в ислам. Поэтому я очень сильно ждала того дня, то есть дня прихода Иисуса мир ему. Потом я познакомилась с общиной благодаря своему Диверию, младшему брату моего мужа, с которым мы не только общались по поводу общины, но он послал мне также книги обетованного Мессии мир ему, написанные на арабском языке, и я нашла в этих книгах бесподобные и редчайшие жемчуга мудрости. За всю свою жизнь я никогда не читала книг, обладающих таким глубоким пониманием сути вещей, таких арабских писаний, наполненных красноречием и чудесами, в которые вложены бриллианты знания и глубокого понимания. Для меня это было совсем новым. И благодаря прочтению таких драгоценных знаний читатель начинает устанавливать связь с Богом, и после того, как я обрела совершенное успокоение и принесла обет верности. А затем Хиджаз Сахиб из Магриба пишет: «Я был в полном отчаянии от искаженного исламского учения и неверного толкования священного Корана. И, услышав разъяснение богословов, я думал, разве таким может быть слово Бога? И это продолжалось до того времени, пока я не познакомился с писаниями основателя общины, благодаря одному другу из Иордании. Перед чтением толкования священного Корана, обетованного Мессии мир ему, я прочитал 2 раката дополнительной молитвы и молился о том, чтобы Всевышний Аллах указал мне прямой путь. И чем больше я читал, тем больше и больше раскрывалась моя грудь. Мое тело задрожало от величия этих писаний, и я стал полностью убежден в том, что это не слова человека, а Божье внушение». Затем Фараз Сахиб из Абу-Даби сообщает: «Я узнал о вероучении общины, прочитав предоставленные мне книги Хазрата обетованного Мессии мир ему и регулярно смотря программу «Прямой разговор» на МТА. Вначале, из-за своего невежества и прежних мыслей, я сразу отреагировал негативно, но когда я внимательно и глубоко прочитал аяты Священного Корана, хадисы и об обычаях Всевышнего Бога, тогда мое сердце начало успокаиваться. И теперь передо мной было 2 пути. Либо я продолжу ожидать нисхождения с неба Хазрата Исы мир ему и ожидать до него Даджала, чьи некоторые атрибуты могут быть присущи только Всевышнему Богу, например, оживление мертвых и тому подобное. И затем буду продолжать оставаться тесно связанным с учением о насих мансух аятах в Священном Коране и сказках о джиннах и призраках, или верить в Хазрата обетованного Мессию и имама Махди мир ему, который очистил ислам от всяческих измышлений и показал чистый и прекрасный лик ислама и защитил честь святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Я попросил помощи у Всевышнего Бога, чтобы Он наставил меня на пути истины и своего благоволения. И затем я ощутил особую склонность сердца к ахмадийской общине и к Хазрату Ахмаду мир ему. Когда я слышал стихотворение Хазрата обетованного Мессии мир ему, восхваляющее святого пророка мир ему, мое тело дрожало, и из глаз текли слезы. Я очень громко сказал: такие стихи не могут быть стихами измышляющего ложь. В сердце измышляющего ложь не может быть так много любви к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалам.
И затем, более того, использование такого красноречивого, сильного, ясного арабского языка ни арабам невозможно без помощи Всевышнего Бога. Затем один араб по имени Аббас Сахиб из Италии пишет: «Несмотря на злословие богословов, я полностью принадлежу спутниковому каналу МТА Аль-Арабия. В один из дней, когда я смотрел программу «Прямой разговор», во время перерыва была прочитана арабская касида обетованного Мессии мир ему. «Ильми минар рахмани зиллялай билляхи хустуль фазляля бидахай». И слыша эту касиду, я смотрел на портрет Хазрата обетованного Мессии мир ему и невольно произнес: «Клянусь Богом, эти слова не может произнести какой-то лжец. Этот человек, несомненно, является посланником Бога». Такие слова, как в этой касиде, не могут быть оскорбляющими честь Всевышнего Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи вассалам. Затем Халид Сахид из Марокко рассказал: «После того, как я познакомился с Ахмадийской общиной, я в некоторой степени был удивлен тем, что имам Махди уже приходил и покинул этот мир, а мы только сейчас узнали о нем. Я много размышлял об этом и молился о том, чтобы Всевышний Бог наставил меня, и я начал читать книги, находящиеся на арабском веб-сайте общины. Самой первой книгой, которую прочитал на арабском языке, был арабский перевод книги «Философия исламских учений», которую я прочитал неоднократно. Я находился под сильным впечатлением от прочитанного в главе «Нравственные качества, относящиеся к благодеяниям». И тема проявления справедливости, оказания благодеяния и дарование близким произвела на мою душу очень сильное впечатление. После этого я прочитал книгу «Ат-Таблихи», затем прочитал другие книги. В этих книгах текут ручьи духовных тонкостей и глубоких религиозных знаний, прочитав которые, мой язык часто произносил: «Я нашел сокровище». Затем Хани Тахир Сахиб пишет об одном человеке по имени Хамада Сахиб. Он прислал на наш веб-сайт вопрос относительно превращения Хазрата обетованного Мессии мир ему в Хазрата Марьям и спросил относительно внушения духа в Марьям. С ним связались, и ему отправили некоторые статьи и избранные места из писаний Хазрата обетованного Мессии мир ему, которые произвели на него сильное впечатление, и он понял истину. И он написал, что книга Хазрата обетованного Мессии мир ему «Ат-Таблих» раскрыла мою грудь, и я был восхищен тем, что в наше время мне стало доступно получить возможность прочитать Писание пророка, наполненное светом, и я пожалел о своих прежних сомнениях и подозрениях. Из Йемена пишет один человек, имеющий псевдоним Аль-Хутами. Мне, как журналисту и исследователю, было очень интересно узнать истину, поэтому я прочитал книги противников общины. В них я прочитал несправедливое обвинение и вынесение такфира, обвинение в неверии. И проведя еще больше исследований, я пришел к выводу, что в этих книгах не содержится ничего, кроме тех же старых обвинений. А с другой стороны, я знал о таких чудесах обетованного Мессии мир ему, как знание арабского языка. Божьим чудом также является то, что имам Махди имеет персидское происхождение, то есть не обязательно, чтобы он родился среди арабов, потому что наставление и пророческая миссия не ограничиваются арабами. Остальной мир тоже имеет на это право. И одним из значений слова хадиса о том, что ислам станет бедным, является то, что возрождение ислама произойдет не в арабской стране. Прочитав книги Хазрата обетованного Мессии мир ему, я пришел к выводу, что он заново представил миру истинное понимание ислама, которое люди забыли и исказили. Ислам имеет смысл мир и спокойствие, но мусульмане сражаются друг с другом. Одни ждут прихода кровавого Махди, а другие ждут выхода Махди из пещеры. Но есть ахмадийская община, которая, уверовав в имама Махди, уже следует ему. Затем один человек из Ирана по имени Абьяд Сахиб написал: «Я родился и был воспитан в шиитской семье, и наша семья была очень религиозной семьей. И хотя я видел много телевизионных программ и прочитал много книг, но я не получил успокоения от того, как они представляют ислам. В том представлении ислама, которое они дают, есть какой-то недостаток и слабость. Потому что Коран говорит, что в эту религию будут входить много людей,
в то время как в наше время у большинства людей нет понимания сути ислама. Поэтому я был убежден в том, что есть потребность в исправлении понимания ислама, принятого в наше время. Однажды один из моих друзей пригласил меня к себе домой и познакомил меня с спутниковым каналом MTA, после чего я посмотрел несколько программ «Прямой разговор», в которых узнал толкование священного Корана обетованным Мессией мир ему, и его глубокие знания относительно разных вопросов, и его мудрые слова произвели на меня большое впечатление. Это был первый канал, на котором я впервые услышал ответы относительно ислама посредством сильных доводов во время непосредственного общения людей. Удивительно было то, что эти суннитские богословы приглашают на дискуссии только шиитских богословов, но в отношении ахмадийской общины они считают достаточным только объявлять их неверующими и злословить их, потому что у них нет сильных доводов против ахмадийской общины. Поскольку мусульмане Ахмади заключены в тюрьму и их убивают, я стал твердо убежден в том, что у противников общины нет ничего, кроме тех дел, которые позорят ислам. Когда бы я ни смотрел MTA, моя вера все больше и больше укрепляется. И я стал твердо убежден в вашей любви к исламу, когда узнал о вашем учении относительно насих мансух аятах Священного Корана. Когда я услышал, что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, написал книгу Барахини Ахмадия в ответ на обвинение ислама, чтобы доказать превосходство ислама над другими религиями, я стал твердо убежден в его сильном желании проповедовать ислам. И затем, прочитав книги обетованного Мессии и его халифов, я стал убежден в том, что эти люди являются необыкновенными людьми. И более того, они являются лидерами ислама, и мир очень нуждается в их мыслях. Знание арабского языка Хазрата обетованного Мессии мир ему и то, что он бросил вызов арабам и неарабам, вызывая их на состязание, это был золотой шанс для его противников доказать свое превосходство, но они не смогли этого сделать. Все его доводы не оставили у меня никакого другого выхода, кроме того, чтобы я уверовал в него. После того, как мне открылась истинность общины, проповедование о ней я считаю своей обязанностью. И такого рода событий есть очень много, но, как я уже сказал, я расскажу только о некоторых из них. А затем Хазрат обетованный Мессия мир ему в связи со своими знамениями в одном месте изрекает: «Я являюсь тем человеком, посредством которого были явлены сотни знамений. Разве на поверхности земли есть такой человек, который мог бы вступить со мной в состязание с проявлением знамений и одержать победу в этом? Клянусь тем Богом, в руках которого моя жизнь, посредством меня уже были явлены более 200 тысяч знамений. И, вероятно, около 10 тысяч людей или больше видели святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, во сне, и он подтвердил мою истинность. И в этой стране, Индии, некоторые люди, известные тем, что они видели видение и имели по 300-400 тысяч последователей, было показано во сне, что это человек от Бога. А некоторые из них были такими, которые уже покинули этот мир за 30 лет до моего прихода, как, например, один святой человек по имени Гулабша из округа Лудхияна, который сообщил ныне покойному Мия Карим Бахшу из Джамальпура о том, что Иса родится в Кадияне и придет в Лудхияну. Мия Карим Бахш был старым праведным единобожником, он встречался со мной в Лудхияне и рассказал об этом предсказании, поэтому богословы подвергали его сильным мучениям, но он ни о чем не беспокоился. Он мне сказал, что Гулабшах говорил мне, что Иса, сын Марии, не жив, а умер, и он не вернется в этот мир. И для этой уммы Мирза Гулам Ахмад является Исой, которого могущество и мудрость Бога сделала похожим на Ису, и он назвал Исой на небе. И он сказал: «О, Карим Бахш, когда этот Иса появится, ты увидишь, как ему будут противиться богословы. Они окажут ему сильное противодействие, но они будут неуспешны в этом. Он придет в этот мир для того, чтобы удалить ложные разъяснения Корана и показать миру истинный лик Корана». В этом предсказании этот святой человек четко и ясно предсказал, что ты доживешь до того возраста, когда ты увидишь этого Иисуса. Теперь мы посмотрим на то, как святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, наставил некоторых людей во сне. Я расскажу несколько событий, связанных с тем, как люди давали обет Хазрату обетованному Мессии мир ему. Хазрат Мия Адрур Рашид Сахиб, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «У меня появилось желание дать обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему из-за моего отца и одного сына. Я видел святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, во сне,
лежащим на кровати и сильно больным. Рядом с его кроватью стоял Хазрат обетованный Мессия мир ему, как человек, навещающий больного. Хазрат святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, встал с кровати, опираясь на Хазрата обетованного Мессия мир ему. И в этом положении он начал говорить об истинности Хазрата обетованного Мессия мир ему. И затем я видел во сне, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, поправился, и его лицо стало радостным и веселым. Я растолковал этот сон так, что теперь ислам будет возрождаться посредством Хазрата обетованного Мессии мир ему, и после этого сна я принес обет верности обетованному Мессии мир ему. Также рассказывает Абдус-Саттар Сахиб, сын Абдулла Сахиба, я задал своему отцу вопрос относительно смерти Хазрата Исы мир ему, и мы знаем, что Иисус мир ему жив, но услышали, что он уже умер. Откройте нам истину. Мой отец 8 месяцев назад принес обет верности и рассказал мне один свой сон. Я видел во сне, что на берегу реки Рави стоят 2 палатки. Одна палатка принадлежала Хазрату обетованному Мессии мир ему, а другая святому пророку, саллаллаху алейхи вассалам. Я зашел в палатку святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, и задал ему вопрос: что вы думаете о человеке, который претендует на то, что он является обетованным Мессией мир ему? Он трижды сказал: он очень достойный, очень достойный, очень достойный, держа поднятым вверх указательный палец. Услышав такое совершенное свидетельство, я стал убежден в том, что Хазрат обетованный Мессия мир ему правдив в своем притязании, и меня больше не волновал вопрос о жизни и смерти Иисуса мир ему. Я уверовал в Него и принес обет верности. Затем Сардар Карамдат Сахиб повествует: я видел Хазрата обетованного Мессии мир ему во сне до того, как я принес обет верности. Я видел во сне дорогу, по которой вместе шли Хазрат обетованный Мессия мир ему и святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, а я шел к ним навстречу. Хазрат Мухаммад, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалам, указывая пальцем на Хазрата обетованного Мессии мир ему, трижды сказал: «Он от Бога, он от Бога, он от Бога». Когда я в 1902 году дал обет обетованному Мессии мир ему, мечеть была еще маленькой, и я видел его таким же, каким я видел его во сне. И в наше время люди тоже получают наставления от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, во сне. Мухаммад бин Ахмад из Германии рассказывает: «Я давно хотел написать вам, но проявлял нерешительность, потому что я не могу писать, пока я не нахожусь в особенном духовном состоянии и не ощущая в этом благоволения Всевышнего Бога. Мое детство и юность прошли в Саудовской Аравии, и потом мы переехали в Германию. В 2004 или 2005 году, когда я учился на инженера, я видел во сне святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, и мы находились вместе с святым пророком, саллаллаху алейхи вассалам, на очень красивом минарете, и он указал пальцем на луну, которая была полной и очень близка к нам. И свет этой луны распространялся далеко, охватив и нас. В это время святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, показал мне одну вещь, которую я не видел. И он относился ко мне с большой любовью и нежностью, которую я не могу описать словами. Затем святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, ушел. На лице святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, были видны следы боли из-за людей этого мира. Затем я проснулся и чувствовал себя парящим в воздухе. После этого сна я мало общался с людьми, и я не понял смысл этого сна до тех пор, пока мой отец не рассказал мне, что он тоже видел во сне святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалам, еще в 1979 году сообщил ему во сне радостную весть, что у него родится сын, и было сказано, чтобы он назвал его Мухаммадом. Мой отец рассказал об этом в 2007 году. К этому времени я еще ничего не знал об Ахмадияте. Затем мой младший брат из Сирии сообщил о веб-сайте общины, на котором я прочитал о вероучении общины и толковании священного Корана. И там было рассказано примерно то же самое, о чем мы с детства говорили с друзьями. Например, о том, что такое Даджаль. Даджаль означает промышленную революцию Запада и тягу людей к материальным вещам и те силы, которые пропагандируют христианство. Затем он пишет мне, говорит Хазур: «Поверьте, что когда я читал книги Хазрата обетованного Мессии мир ему и узнавал суть вещей и глубокое понимание сути вещей, то я плакал, и истинность обетованного Мессии мир ему стала ясна мне, как ясный день. Каждое слово обетованного Мессии мир ему проникало в мою душу. Вера — такое богатство, о котором невозможно рассказать.
Община одержала очевидную победу в вероучении над другими. Безусловно, та община, которая представляет верное вероучение ислама, например, что священный Коран чист от представления о насих мансух, отменяющих и неотмененных аятах, и дает разумные и логичные его толкования, и говорит о защите чести пророков, и дает верное толкование понятия печать пророков, и раскрывает истинную суть Исра и Мираджа, может быть только община обетованного Мессии мир ему. Хотя сегодня она одержала частичную победу, но в ближайшем будущем она одержит полную духовную победу. Один друг из Дамаска по имени Ризван Сахиб рассказывает: «Я закончил математический факультет университета в Дамаске и получил диплом специалиста по IT-технологиям, и начал заниматься ремонтом компьютеров, и вместе с этим я начал обучать детей чтению священного Корана в некоторых мечетях Дамаска. Я не обучался в религиозном учебном заведении, а получил знания благодаря личным стараниям и чтению книг. После одного случая я начал стараться обрести знания о Боге, и в первом сне, который я при этом увидел, мне была дана весть, что сокровищница всех знаний и понимания сути вещей содержится в Коране, и о том, что решение всех затруднений в моей жизни я должен искать в Коране. Когда я начал размышлять над священным Кораном, мой подол наполнился изобильными знаниями и пониманиями сути вещей. В одну из ночей во время молитвы я испытал сильный страх из-за слов Всевышнего Бога. Тех, усилия которых пропали тщетно в мирской жизни, а они полагают, что они превосходно ведут производство. Сура 18, аят 105. И молился о том, чтобы Бог наставил меня на прямой путь. В это время двое молодых людей постучали в мои двери и спросили меня относительно кадьян. Я взял в руку книгу, в которой написано, что они кафиры, и начал ее читать. Внезапно у меня появилось странное чувство, и я закрыл эту книгу и сказал: «Мне кажется, что я совершаю какую-то большую ошибку, потому что я рассказываю о той общине, с которой я никогда не имел возможности общаться. Я рассказываю только то, что я услышал о ней». Затем я познакомился с одним уважаемым мусульманином Ахмади Бадр Сахибом, который дал мне книгу Хазрата Обетованного Мессии мир ему «Философия исламских учений». И я не выпускал из рук эту книгу до тех пор, пока я не прочитал ее. Прочитав эту книгу, я почувствовал, что в каждый его Хазрата Обетованного Мессии мир ему орган проник ислам. Он мне рассказывал о том исламе, который он слышал, а о том исламе, который он лично испытал. Он, несомненно, является человеком, приближенным к Богу. И тема в этой книге, которая произвела на меня сильное впечатление, была тема о Божьих откровениях и их продолжении, потому что 6 месяцев назад я видел сон, в котором я был представлен пред Всевышним Аллахом, и повсюду распространился свет Всевышнего Аллаха. И в это время Всевышний Аллах мне сказал: «Ат-таитука зар аль-ваки, я даровал тебе кольчугу, защищающую тебя». Я этого не понял, и из-за стыда не стал спрашивать об этом и сказал: «Саман вататан, слушаем и повинуемся». И затем я видел одного ангела, который предстал в виде военного, и он был вооружен. Этот ангел сказал мне: «Скажи своему другу Баситу, чтобы он стал тесно связанным со словами «Ля иляха иляллах». После этого я прочитал все книги обетованного Мессии мир ему, написанные им на арабском языке. Я извлек из них много пользы, его книги действовали на меня как волшебство. После этого я прочитал Истихарат и услышал следующий аят: «Слуга и слуг наших, которому мы даровали милость от себя и научили его от себя знанию». Сура 18, аят 66. Затем я еще раз увидел святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, во сне. В ответ на мой вопрос он сказал: «В это время только Хазрат Мирза Гулам Ахмад является ковчегом для спасения от смут». Затем, говорит Хазур, есть некоторые события о том, как люди в Африке, увидев знамение, приняли Ахмадият. Наш миссионер пишет, что секретарь по проповедованию Абдуль Малик вместе со своими друзьями поехал в поселение Монсинами. Во время проповедования молодые люди подняли большой шум, из-за чего пришлось прекратить проповедование. На следующий день люди этого поселения собрались в одном месте для проведения какого-то одного своего мероприятия. И внезапно, хотя не было никаких признаков дождя, подул очень сильный ветер, разыгралась сильная буря и пошел сильный дождь, и все их мероприятие было испорчено. После этого события люди этого поселения почувствовали,
что эта сильная буря была знамением Божьего гнева вследствие того, что мы воспрепятствовали мусульманам Ахмади проповедовать. И в результате этого знамения 41 человек принял Ахмадият. Затем есть один отчет из Нигерии о том, что наши миссионеры проповедовали в деревне Удуло и вокруг нее, и ощутили там большое противодействие. Через какое-то время один молодой человек из этой деревни молился Всевышнему Богу о том, чтобы если мусульмане Ахмади не истинные, то пусть он подвергнет их бедам и мучениям, а если мусульмане Ахмади истинные, то пусть будут подвергнуты их противниками. И таким образом он через 5 дней увидел, что 2 человека из стана противников мусульман Ахмади заболели, испытали сильные страдания и умерли, после чего я стал твердо убежден в том, что община от Бога, и я поверил в нее с чистым сердцем и являюсь мусульманином Ахмади. Затем пишут из региона Дудво. Они посещали разные деревни с целью проповедования, и когда они пришли в одну деревню, в которой было около 100 мусульман Ахмади, они сказали миссионеру, что уже давно не было дождей, и мы не можем посеять семена. Миссионер сказал им: давайте помолимся и почитаем вместе молитву истиска, молитву о ниспослании дождя. Сообщите всем жителям деревни и мужчинам, и женщинам, и детям, что завтра в 10 часов утра мы будем читать молитву истиска. Они сообщили всем, но мусульмане Ахмади не приняли участие в этой молитве вместе со своим имамом. Далее миссионер рассказывает: я в молитве, упоминая Хазрата Мухаммада избранника, саллаллаху алейхи вассалям, и Хазрата обетованного Мессии мир ему, я просил Аллаха: «О владыка мой, утоли жажду земли этих людей и покажи пример принятия молитвы жителям этой деревни». Всевышний Бог услышал молитвы мусульман Ахмади и мужчин, и женщин, и детей этой деревни, и в тот же день ночью прошел сильный дождь. Миссионер рассказывает, что после этого они покинули этот город, чтобы проповедовать в других деревнях. А на следующий день утром к нам пришел человек из этой деревни и сообщил, что тот же день ночью, по милости Всевышнего Аллаха, в нашей деревне впервые прошел такой сильный дождь. И это событие произвело очень сильное впечатление на мусульман Ахмади и христиан, которые видели, как мы читали молитву. И в результате этого 90 человек из этой деревни дали обет верности. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: община должна иметь истинную связь со Всевышним Богом, и они должны быть благодарны Всевышнему Богу за то, что Всевышний Бог не оставил их, а для того, чтобы довести их веру до степени твердой убежденности, показал им сотни знамений своего могущества. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы установили истинную связь со Всевышним Аллахом, и мы установили такую связь, чтобы каждый из нас стал показывающим знамения, и Он увеличил нас в вере, и чтобы мы смогли передать этот дух последующим поколениям, и вдохнули в них дух того, чтобы они установили прочную связь со Всевышним Богом и всегда оставались преданы общине. Если вы принесли обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему, то цените это. Да установит Всевышний Аллах веру в наши последующие поколения и укрепит в них их веру. Сегодня есть печальная новость, и после пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по 2 покойным. Имя первого покойного – Разиуддин, сын уважаемого Мухаммада Хусейна, которого убили 8 февраля 2014 года, когда он вышел из дома, чтобы пойти на работу. Он был убит и стал мучеником. Это случилось в Карачи, и его племянник и жена в это время были рядом с ним. В тот день в Карачи была забастовка, и жена сказала ему, чтобы он не ходил на работу, но он решил пойти. Когда они отошли немного от дома, 2 неизвестных на мотоцикле открыли стрельбу. Одна пуля попала ему в шею и повредила сонную артерию. Его племянник сразу пошел домой и сообщил об этом, а его жена сразу повезла его в больницу. Врачи сделали все возможное, но уважаемый Разиуддин Сахиб не выжил и испил чашу мученичества. «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Мученик был сыном Мухаммада Хусейна Мухтара Сахиба. Его предки были из деревни Мендер округа Пунч-Кашмира. 2 уважаемых людей из Мендера поехали в Кадиян и дали обет верности Хазрату обетованному Мессии мир ему. И после возвращения оттуда они начали проповедовать в своей деревне, в результате чего прадедушка мученика, уважаемый Фатих Мухаммад Сахиб,
дав обет верности, имел честь вступить в лоно Ахмадията. Имя дедушки мученика уважаемый Мухтар Ахмад, а его отца зовут Мухаммад Хусейн Мухтар. После создания Пакистана эта семья поселилась в городе Гои, округа Котли. Затем в 1992 году эта семья переселилась в Карачи. Разиуддин Сахиб, закончив свою учебу в колледже, начал работать на заводе, на котором он проработал 6 лет. Ему было 26 лет. Он был очень сострадательным и искренним человеком, и всех он встречал с открытым сердцем, проявляя хорошую нравственность. Он очень сильно любил Ахмадийский халифат, и он очень уважал людей, занимающих должности в общине и систему общины. Он никогда ни с кем не ссорился. После его мученической смерти его неахмадийские друзья сказали, что он никогда никому не причинял зла, и никто никогда не жаловался на него. Он неоднократно говорил о своем желании стать мучеником. За несколько дней до своей мученической смерти он видел сон, в котором он видел, что за ним следует один молодой человек с топором в руках. И он напал на него, и из-за этого он проснулся. И также за 2 дня до его мученической смерти его уважаемая жена увидела сон, шла свадьба ее мужа, и затем она увидела его мертвое тело, и затем она побежала к дому своих родителей, и у них в доме тоже был покойный. И затем она проснулась. Отец мученика тоже видел сон, в котором его старший сын по имени Мухаммад Ахмад подошел к нему и сказал: «У вас есть отсрочка в 17 дней». По милости Всевышнего Аллаха, мученик был мусси и очень активным членом молодежной организации общины, занимающейся охраной мечети общины. Его отец, старый человек, ему 80 лет, и он уже 4 года парализован. Мученик был единственным кормильцем семьи для своей семьи и своих родителей. Его братья тоже постоянно получали угрозы, поэтому они переселились оттуда. И после их переселения Разиуддин Сахиб начал получать угрозы. У него, кроме родителей, осталась жена Нусрат Джабин и одна дочь Атияту Нур, ей 7 месяцев, и братья. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю, и даст терпение его родителям и жене, и да охранит он их всех. Имя второго покойного — доктор Халид Юсуф, который умер 7 февраля 2014 года в больнице Фазли Умар в Рабве. Ему было 46 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Доктор Сахиб был мусси, его похоронили на кладбище Бахишти Макбара. Его отец, уважаемый Саид Мухаммад Юсуф, был главой общины округа Навабшах. Он был убит и стал мучеником 9 сентября 2008 года. Его мама живет в Навабшах. Покойному Всевышний Аллах даровал 3 девочек и 1 сына. Дочка Амату Шафи, Адибу Юсуф, сына Аяна Ахмада, ему 9 лет, и младшей дочери имам Халид 5 лет. Пусть Всевышний Аллах возвысит покойного степенями в раю и даст им всем терпение и охранит их всех. После мученической смерти своего отца он приехал в Равву. Он был очень хорошим врачом и много служил бедным в Навабшахе, но после того, как обстоятельства там ухудшились, он переселился в Равву и начал работать в больнице Фазли Умар. Он был отоларингологом. Он очень хорошо и по-доброму относился ко всем больным. В день своей смерти, несмотря на свою болезнь, он успел принять 80 больных. Он обладал особым чувством служения людям. Да возвысит его Всевышний Аллах степенями в раю. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر